Вся Одесса очень велика, ну и молдаванка, и пересы обожают Костю моряка. Биолог. В какой степени? Я уже искупался. Здравствуйте, дорогие любители блога моего друга Клима, также известный как Илиев. Мы стоим памятником великому российскому народному поэту Сергею Есенину, который отзывался о своей стране самыми лестными словами. Если крикнет «Рать святая, кинь Русь, живи в раю», я скажу: не надо рая, дайте родину мою. Один день экскурсии. А Шмука же то там на канале Шмука, там было все что тут. Не 5, а 4 штуки. То есть 12 уроков и для экскурсии. Once upon a younger year, when all our shadows disappeared, the animals inside came out to play. Went face to face with all our fears, learned our lessons through the tears, made memories we knew would never fade. Потом. Что скажешь о лагере? Туфта. Что? Туфта? Второй отряд, давайте кучнее. Ну так, чтобы всех видно было. Воскресенье, 13 августа, и мы с группой уезжаем в Казань в очередной детский лагерь. Вот, потихонечку собираю шмоточки, сухпайок к детишкам. Сейчас 3 часа дня, у меня поезд в 20:30 вроде бы. Вот, и я сейчас побегаю, попрыгаю, немножко позанимаюсь спортиком, приду себя в порядок, соберу шмотки и поеду в очередной свой трип. Я вам не скажу за всю Одессу, вся Одесса очень велика, но и молдаванка, и пересы обожают Костю моряка. Вот такой вот у нас пляж в Москве Строгино. Народу как в Крыму. Просто огонь. Очень крутая ситуация. Это радует. Я уже искупался. Волейбольчик играют люди. Танцуют. He said one day you'll leave this world behind, so live a life you will remember. My father told me when I was just a child, these are the nights that never die. My father told me. Я побил свой рекорд. У меня была цель в жизни сделать 25 подтягиваний. Сейчас я их осуществил. Вот хотя бы ради этого стоит попробовать эту программу и вам.